Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Вы на канале Юрка Мастер. Сегодня чиним Mitsubishi Pajero с треском двигателя. Так, затрещал у нас на пробеге 354 тысячи. Треск именно вот такой вот. Слушаем. Вот, собственно, звук. По моему предположению, это гидронатяжитель ремня ГРМ. Так, первым делом снимаем диффузор. Потом откручиваем Карлсона. Потом снимаем приводной ремень. Ролики приводные. Так, снимаем генератор, откручиваем вот этот болт и вот этот. Так, генератор откинул, дальше откручиваем. Вот, раз, два, три. И с этой стороны вот тут раз, два, три. И вот еще один, 4. Так, кронштейн открутил. Выводим теперь его отсюда. Таким каким-то образом волшебным. Вот он, кронштейн. Так, дальше что мы? Дальше снимаем пыльники. Шкив коленвала. Так, вот кронштейн снял. Вот он, наш натяжитель. Теперь мы можем посмотреть его, так сказать, поближе. Давай, Сань. Вот наш ремень болтается. И он трещит. Слушай. Все, как я и сказал, разбираем пыльники, шкив. Добираемся до ГРМ. Вот, смотрите сюда внимательно. Вот из-за этого происходит треск. Так, далее вывожу мотор метки. Коленвал метка. Вот она. Ответная часть беленькая. Распредвал правый. Вот она. Вот ответная часть. И вот левый распредвал. И вон ответная часть. Все, теперь снимаю натяжитель, ролик, соответственно ремень. Так, вот снял натяжитель. Вот по нем видно, что вытекло масло с него. О. И вот за счет вот этого нажима происходит у нас вот этот треск. Так, в итоге нам нужно поменять гидронатяжитель, комплект ГРМ и помпу. Так, чтобы поменять помпу, мне нужно слить антифриз. С левой стороны по ходу машины есть у нас краник. Одеваем шлангочку, откручиваем краник и вуаля. Так, ну вот помпу я по кругу открутил. Она у нас не выходит. Держится вот здесь вот. Из-за этого потайного болтика на помпе нам нужно снять теперь вот эту трубку сверху, открутив сверху же 3 болтика, откручиваем, снимаем.
Так, трубку снял. Здесь у меня уплотнительное колечко. Желательно менять все их. Вот. Дальше снимаем корпус помпы самой. Тоже мы ее выдираем оттуда. Там он трубка. Тут тоже уплотнительное колечко. Тоже желательно менять. И вот у нас непосредственно сам корпус. И вот непосредственно этот винтик злой. Все, фигурной отверточкой откручиваем винтик. И вуаля, помпа будет у нас в руках. Так, далее я вымываю, вычищаю весь этот безлад, чтобы было все сухо, комфортно и чисто. Так, с подкапотья все окультурил. Все сухо, комфортно. Все, можно устанавливать все назад. Ждем запчасти. Так, вот, приехали мне новые запчасти. 2 ролика, ремень ГРМ и натяжитель. Original. Ну, естественно, помпа. Помпу я уже поставил. Помпу установил. Резиновое колечко уплотнительное там сзади, трубку поменял. Сюда уплотнительное колечко поменял. Все, сейчас можно ставить вот эту трубку верхнюю сюда. Ну и собирать вот этот требухню все сюда сверху. Так, трубку окультурил, установил. Герметик, все как положено. Термостат поставим позже, чтобы не мешал тут ставить мне ремень ГРМ. Термостат будет у нас новенький, кстати. Так, все, ставим ролики и ГРМ. Обводной ролик затягиваем сразу, а натяжной ролик оставляем попущенным для регулировки ГРМ. Так, далее ставлю натяжитель. Передний болт на натяжителе желательно на герметик поставить, потому как там маслоканал и может потом сопливить маслечко. Так, далее проверяю метки. 1 меточка, 2 меточка и 3 меточка. Ежели все в порядке, ставим ремень ГРМ. Так, при установке обратите внимание на надпись. Надпись должна быть читаема. Далее переходим на ролик. Ролик натягивается по часовой стрелке вот таким вот спецключом. Дали натяжку, затянули болт. Вот так вот он себя чувствует. И после этого мы должны отстрелить натяжитель. Натяжитель должен отстреливаться легко. То есть чека не должна затруднена быть. Видите, как она легко? Вот это вот правильно. Все. Чеку убрали. Прокручиваем мотор 2 оборота. Выходим опять на наши метки. Проверяем. И продолжаем сборку. Дальше устанавливаем пыльнички. Так, пыльнички окультурил, установил, нижний тоже. Так, дальше ставим плиту. Сейчас я окультурю тоже. Так, плиту окультурил, установил. Шкив установил, затянул.
Проводок с датчика коленвала сразу закрепляем. Здесь есть специальные усики. Так, дальше генератор. Так, гену установил. Натяжитель приводного ремня с роликом поставил. Шкив под вискомуфту поставил. Накинул ремешок. Пока что не натягиваю, потому как надо будет тянуть Карлсона, потом ставить. Так, Карлсона установил, гаечки все затянул, ремень поставил, диффузор поставил, патрубки поставил с термостатом вместе. Сейчас здесь фишки ставим на место и все, и заливаем охлаждающую жидкость. Все, под капотом все готово. Охлаждайка залита. Идем запускать мотор. Так, ну вот, вставляем ключ. Поехали. С Богом. Завелась очень даже хорошо. Идем слушать, что у нас под капотом. Под капотом у нас тишина. Моторчик шепчет. Что и требовалось доказать. Все, подписывайтесь на канал Юрка Мастер. Пока-пока, ставьте лайки. Двигатель шепчет просто. Очень мягенько работает.